Давно я созревал для этого видео, и вот, пожалуй, что и настал час. Да, уже 12:30 ночи. Я новичок, я захожу во влажное бритье, и передо мной стоит куча вопросов. Я вот их тут даже перечислил. Что мне взять? А именно, какой взять станок, какое лезвие, какой помазок, чашу, мыло, пришейф, автошейк, квадцы, полотенце, и где все это хранить? Как все это хранить? Это вот основная база вопросов, которые, собственно, новичок-то решает. На мой взгляд, очень хорошо, подробно, во всех деталях на это ответил администратор сайта MyShafe Black-Off. Там прям все по полочкам разложено. На мой взгляд, там только один недостаток. Слишком подробно, монументально. Для новичка, который только входит в тему, с одной стороны, это кладезь, это, ну, скажем так, святой Грааль. Если он переварит всю эту информацию, то у него, в принципе-то, вопросов, что брать, больше не останется. С другой стороны, мне кажется, не каждый на это способен. Какие-то более компактные объемы информации люди бы переваривали проще. И тем не менее, вот на все те вопросы, которые я перечислил здесь, по сути, я все просто переписал то, что там Black-Off написал. Я имею в виду вопросы. Но ответ у меня будет не такой, как у Black-Off. Он будет гораздо короче и, наверное, все-таки подробнее. С учетом моего опыта, а не его. Мой опыт — это всего лишь 5 лет в этом виде бритья, поэтому, конечно же, товарищ он может быть другой, но тем не менее, я скажу со своей колокольни. Каждый раз, когда вы спрашиваете: Вадим, какой брать станок, так и хочется сказать: да пофиг. Но это сейчас, с моей колокольни. Но вы-то этого не поймете. Объясню почему. По сути, без разницы, какой станок вы возьмете. Вообще все равно. Потому что, вот смотрите, вот берем станок. Вот он пластиковый. Рапира или что это? Или шить? Можно им побриться? Да, можно. В конце этого видео я оставлю ссылки на те видео, которые вам помогут в этом. Это минимальный набор за 400 рублей, техника для новичка, как начинать, и там еще одно видео. Но вся суть-то в том, что первое, с чем вы должны определиться, это, конечно же, ценовой диапазон. Какую сумму вы готовы за это заплатить. Если, допустим, вы рассчитываете до 1000 рублей, да, это все реально, но соответствующие станки будут, и помазки, и мыло. Если вы рассчитываете на сумму там, от 2 до 10 тысяч, это как бы уже совсем другая ниша. Если от 10 и выше, ну, это уже совсем третья ниша. То есть вот прежде чем ответить на этот вопрос, мне нужно наводящие вопросы человеку задавать, а люди не всегда готовы отвечать на эти вопросы. И это даже полбеды. Следующая составляющая, которая мешает ответить на этот вопрос, это то, что все мы люди, все мы человеки, и у каждого все свое. Начнем. Своя кожа, своя щетина, свои предпочтения, хотелки, и пошло. Суть простая. Вот смотрите, вот один станок, да, вы к этому станку взяли одно лезвие, у вас это будет один вариант бритья. Зайдет он вам, не зайдет, не суть. Главное, что это один вариант бритья. А если вы возьмете к этому станку еще 10 лезвий, то это будет 10 вариантов бритья на одном и том же станке. Понимаете, о чем я? Поэтому тут все достаточно, так, знаете, конкретики никакой нельзя дать по одной простой причине, что вы – это вы. Единственный человек, который может ответить на тот вопрос, который вы задаете, какой мне станок подойдет, какой я хочу, какой мне лучше всего, это вы сами. Но пока вы к этому придете, должно пройти какое-то время. И все же, я не стану вас бросать на полпути, я, наверное, все-таки помогу вам определиться. Вот смотрите, если с одной стороны мы возьмем, ну, допустим, вот, да, пускай будет тот же самый Физер Популяр. Да, бабочка отличная, хорошая штука. Вот такой мягкий станочек, где-то на двоечку по общей шкале. Потом возьмем R89, который вы все знаете. А с другой стороны возьмем R41. Вот получается, мы перебиваем практически весь спектр. Самый агрессивный, наименее агрессивный и золотая середина. Почему все время советуют новичкам брать что-то мягкое?
Ребят, на мой взгляд, тут ответ скроется только в том, что чтобы вы себя не поранили. Когда вы будете набивать руку, отрабатывать технику, на агрессивных станках больше шанс, что вы себя пораните. Не факт, что вы будете это делать. Если вы не торопыга, если у вас руки нормально заточены, то с определенной долей вероятности вы останетесь живы, да, все будет нормально. Я знаю людей, которые начинали на 41-й голове и чувствуют себя спокойно, их бреются, и нормально у них все хорошо. И тем не менее, вам всегда советуют это, чтобы вы не поранились. А на самом-то деле, тот станок, который вам подойдет, узнать можете только вы. Если у вас, допустим, нежная кожа, если она чувствительная, а вместо такой, знаете, взрослой проволоки, щетины, у вас, ну, средней щетины хотя бы, просто пушок растет, но глупо вам советовать тот же самый 89-й, потому что Эрби, ой, это вот, прошу прощения, Эрби, да, по-моему, это может быть даже и Эрби, не вижу сейчас без очков, ну, Эрби и Физер Популяр, они примерно похожи внешне, то этот бы вам вполне подошел. Но пока вы не попробуете, вы не узнаете. Поэтому совет простой, ребят. Начните хотя бы с чего-то. Какие станки мягкие, какие средней мягкости, какие жесткие, вы можете увидеть вот из этой таблицы. Сейчас я вам покажу. Все, о чем мы сегодня будем говорить, если это есть в интернете, ссылки вы найдете под видео. Так вот, ребят, по поводу станка. Возьмите средний станок. Возьмите мягкий станок. Да, действительно, вы можете с этого начать. И когда уже начнете бриться этим станком, тогда вы уже получите шанс освоиться, наработать технику и идти дальше, и понимать, чего вы, собственно, хотите. Но не обязательно начинать с мягкого. Наряду с мягким вы можете взять тот же самый, вот, допустим, вот Fine косорез. Вы можете взять Merkur косорез 37S слант. Они точно так же хороши. Кто пугает, что там вот этими слантами можно зарезаться, что они страшные, там они ужасно агрессивные. Нет, ребята, это неправда. Ими можно хорошо бриться. Если не хотите, допустим, рисковать, да возьмите тот же самый HD37, HD34C. Тоже хорошая штука. 23C, вот эти вот все станки, они вам все вполне подойдут. Если, допустим, что-то из Меркуров, Золингенов вам не очень-то понравилось, ну, я не знаю, ну, можно в сторону Индии посмотреть, на тех же самых Перлов, Паркеры. Вполне достойное качество, вполне достойные станки. Это все то, с чего вы можете начать. По сути, практически без разницы, какой станок вы возьмете. Шанс, что вы угадаете с первого раза и возьмете тот самый свой единственный станок, маловероятен. 90-95% идут и покупают следующий станок. Или не зашел, или ему интересно, и он берет еще что-то. Минимизировать шанс того, что вы промажете и возьмете все-таки свое, могут вам, наверное, помочь все-таки регулируемые станки. Такие как, ну вот, например, Progress Long. Или просто Прогресс, Меркур Прогресс. Ребята, ну это классика. Это классика. Беря регулируемый станок, вы по сути берете универсальную машину. На одном и том же самом лезвии вы можете регулировать практически от нуля, ну и там до пятерки, официально, неофициально, там и выше пятерки еще можно залезть. И вы будете получать разную степень агрессивности бритья. То есть, по сути, у вас очень большой простор для экспериментов. Для новичка здесь есть один лишь минус. Если начнет играться настройками, то может сразу же там у него в голове каша появиться. Она рано или поздно устаканится, но тем не менее немного это может его сбить. Все, больше никаких других ограничений я совершенно не вижу. Обалденная, шикарная машина. Для тех же, кто не хочет метаться, кто хочет сразу же взять что-то такое, что будет работать как атомная электростанция, ребят, вот. Благодаря Александру я вам могу показать Rockwell 6S. Отличная, обалденная, шикарная машина, точно так же настраиваемая. С этим станком вы еще долго не будете думать, чтобы бежать покупать что-то другое. Все, что я вам показываю, это не панацея. Даже на прогресс и даже на Rockwell есть люди, которые, собственно, он им не нравится. Да, пускай их немного, но они есть. Тут все субъективно, тут все вот достаточно приблизительно. Тут решает только один человек, вы сами. И когда вы приходите к другому и говорите, вот скажи мне, он вам может сказать, только это будет его мнение. К вам это может вообще никакого отношения не иметь. Вот об этом я говорю. Все нужно пробовать самим.
По станкам, я думаю, разобрались. Мягкие станки, к ним точно так же можно отнести тот же самый вейши. На вейши из 10 человек, там 1-2, может быть, продолжают бриться, и он более-менее им заходит, но потом они от него уходят. Слишком он мягкий, ребят. Ну, очень мягкий. Если брать, допустим, бабочки, но уже из разряда немецких, из разряда, допустим, тех же самых, ну, индийских, там, да, там уже маленечко посерьезнее, но тем не менее они все равно будут мягкие. Я ни одной агрессивной бабочки не встречал. Ну, за исключением, если, конечно, вот брать раритеты, тот же самый Slim, Fatboy, они регулируемые, но это отдельная история. К ширпотребу, к масс-медиа это никакого отношения пока не имеет. Надеюсь, что по станкам мы все прояснили. Без разницы, какой станок вы возьмете, главное вам наработать технику. Как же бриться? Какое лезвие мне взять? Оно у нас, по-моему, да, оно у нас идет под номером 2. Парни, вся фишка заключается в том, что связка – это любовный треугольник. Вы, станок и лезвие. Вам могут посоветовать какой угодно станок, вам могут посоветовать какое угодно лезвие, но не факт, что это вам подойдет. Поэтому, когда вы взяли наугад тот станок, который вам... кстати, ребята, извиняюсь, сплит. По станкам мы еще не закончили. Какая ручка должна быть у станка? Длинная или короткая? Это очень важно. Ребят, сделайте простую вещь. Возьмите карандаш один длиной 12 сантиметров, другой 6-7. Два карандаша. Не найдете карандаша, выйдите на улицу, с кустика веточку обломайте прямую и принесите домой. На конец этой веточки возьмите стирательную резинку. Не найдете кусочек хлеба, корочку в форме головы станка. Возьмите, присоедините, возьмите в руку и попробуйте сымитировать бритье. Это самый простой и доступный способ понять вам самим, какая ручка вам ближе всего. Нельзя советовать. Все мерьте только на себя любимого. Всех слушайте, но выводы делайте сами. Вот это я пытаюсь до вас донести. Со станком разобрались. Любовный треугольник. Как же без люби-то на вашем деле? Никак. Вы, станок, лезвие. Это получается комбинация, которая будет свойственна только вам. Да, возможно, еще найдутся люди, кому эта комбинация зайдет. Но также найдутся люди, кому и не зайдет эта комбинация. Поэтому точно так же слушайте всех, а выводы делайте сами. Так вот, для того, чтобы у вас эта комбинация выстрелила, вы станок-то уже взяли, и вы неизменный. То есть две точки в треугольнике у вас уже зафиксированы. Для того, чтобы треугольник получился равнобедренный, чтобы у вас получилось не просто бритье, а приятное, кошерное бритье, выход самый простой. Берите столько лезвий, сколько вы в состоянии дотянуться. Пачку, 2, 3, 5, 10. Самое, вот сколько сможете, столько и возьмите. Но не берите все одинаковые, берите все разные. По пачке вам вот так вот выше крыши хватит. В России я знаю такие магазины, мы об этом поговорим попозже. Если не найдете в России, на eBay очень хорошо заказывать. На AliExpress, по-моему, даже есть. Ну, на eBay. На eBay это 100%. Есть тест-паки, в Европе они есть, в Англии они есть. Заказали тест-пак, взяли себе 7-10 разных, и на этом станочке брейтесь. Каждым лезвием бриться, но не меньше, чем 2-3 раза. Почему? Каждый раз, когда вы будете менять лезвие, у вас лицо, кожа будет адаптироваться к новому лезвию. И с первого раза, допустим, вы начали бриться, оно вам неудобно, некомфортно. Не факт, что так будет дальше. Очень даже может быть, что со второго, с третьего раза это выстрелит. Если вы после первого раза выкинете это лезвие, вполне может быть, что вы свое любимое пропустили. Поэтому побрейтесь 3 раза, а потом уже, если в 3-й раз не камильфо, переходите на следующий. С лезвиями тоже разобрались. Следующее у нас по списку помазок. Ребят, не буду вам читать лекцию за помазки, какие они бывают, что они есть из барсука, что они есть из помеси лошади из барсука, что они есть синтетика, кабанчик. Все это есть. Все. Есть 3 вида. Есть лопасть, вентилятор, лампочка. Тоже это все есть. Но суть простая. Вы, только вы сможете определить ваш любимый помазок. Какой вам больше нравится? Светленький, темненький, помягче, пожестче, чтобы массировал, чтобы скулу вот так вот сводил, или чтобы гладил как перышками. То есть определяетесь полностью вы сами. Помазок будет работать как за 200 рублей. Тынь-тынь, а где мой тут маленький хорошенький?
так это 260 евро. Они все будут работать. Другое дело то, что они будут разным качеством, по-разному будут сбивать пену, по-разному генерировать ее, по-разному хранить ее. Да, все это будет по-разному. Но помазки – это всего лишь инструмент. Вы можете взять спокер за 200 рублей и побриться отлично. А вы можете взять шавиматик за 200-300 евро, за 400, за 500 евро и тоже побриться. Но я не хочу сказать о том, что вот помазок за 300 евро побреет вас на 150 евро лучше. Нет. Это уже разряд удовольствия, это фан. Это вот вы в состоянии заплатить за это, за эмоции, за ощущения, за новые. Вы это делаете. Если не в состоянии, не делаете. А может быть вы в состоянии, но вам просто это нафиг не надо. И вы не покупаете такие вещи. Это к станкам точно так же относится и ко многому другому. Не надо зацикливаться, что вот это дорого, это дешево. Ребята, поступайте так, как вам удобно. Делайте так, как хорошо для вас. И тогда у вас в бритье все будет в порядке. Поэтому выбор помазка тут, наверное, будет сводиться к следующему. Чего вы, собственно, хотите? Если вы хотите, чтобы у вас на лице массировало хорошо, тогда вам нужно что-то жесткое. Ну, такое нормальное жесткое. Кабанчик, да, кабанчик подойдет. Только учтите, чем меньше будет узел, тем меньше он будет массировать. Вот смотрите, вот взять, допустим, тот же самый спокер. Здесь 20 миллиметров. Ну, будет массировать, да, как бы да. Но если взять, вот, допустим, где-то тут маленький мой хороший, вот, ну, тот же самый Волфит 404. У него уже узелок побольше, и площадь побольше, и работать он будет совершенно уже иначе. Да, но тут уже, конечно же, у нас микс идет. Здесь у нас кабанчик и барс. По большому счету на эту тему тоже не надо заморачиваться, просто берите тот помазок, который вам больше всего нравится. Станок, помазки, лезвие. Прежде чем совершить покупку, просто попробуйте найти отзывы о них. Посмотрите, о чем лучше отзываются, и возьмите и попробуйте. Доля вероятности, что зайдет, не зайдет, ну, чем больше хороших отзывов, тем больше вероятность, что он вам зайдет, и он будет хороший. На моем канале немало отзывов и о разных помазках, о разных станках. Возможно, это чем-то вам сможет помочь. Выбор помазка, это, знаете, ну, такое. Это больше для души. Вот пойти помазок можно в любом магазине купить за 100 рублей и не париться. А можно взять что-то супер-пупер навороченное. Поэтому опять же определяете все вы сами. Давайте по следующему пункту, что у нас тут есть. Чаша. Чаша это вообще, ну это не предмет первой необходимости. Вот моя первая чаша, пошел в Окей, купил ее за 250 рублей там, или за 200 рублей. И держать удобно, красивая, хорошая. Ну, если, допустим, заморочиться, можно фарфоровую взять, ну, скажем так, вот тот же самый Марс от мужского материка. Если еще чуть-чуть заморочиться, можно, конечно же, и скатл взять. То есть таких вариантов очень много, но я хочу, чтобы вы меня поняли правильно. Если вы возьмете скатл и, допустим, ну, за 1000, за 2000 рублей или за 3000 рублей и чашу за 200 рублей, это не значит, что на 2500 рублей ваше бритье будет лучше. Каждый раз, когда приобретая какие-то дорогие вещи, в первую очередь вы покупаете эмоции, удовольствие для самого себя. Но это не предмет первой необходимости. Это не значит, что без скатла вы не побреетесь. Побреетесь. Вообще без чаши побреетесь. Просто брать или не брать ту или иную вещь, хочу повториться, решаете вы сами. После чаши у нас идет мыло-крем. На мой взгляд, это вообще не вопрос. Да, они есть веганские, да, они есть жировые. Если вы знаете, что вот какие-то проблемы с кожей, тут да, тут стоит, наверное, все-таки подумать, на чем брать, на растительном или на натуральном компоненте. Ну, а если у вас, допустим, таких проблем нет, да вы можете пойти в любой магазин, купить крем за 40 рублей и быть счастливым. И вы побреетесь, и все будет хорошо. А можете заморочиться, и чтобы сразу в десяточку выстрелить, взять, допустим, какую-то классику, которая работает всегда, цело, прораса. Это мыло начального уровня, которые вас всегда просто будут радовать. По запаху, по вкусу, да, какое-то зайдет больше, какое-то меньше, но это те мыла, которые всегда работают и будут работать. Можете сразу же это взять. А если, допустим, хотите нацелиться на что-то более такое, ну, так надо просто пробежаться, да посмотреть по сетям, по форумам, и найдете более такое комфортабельное мыло. Да и в России его полно, я об этом скажу отдельно. Ну,
То, что есть крем, то, что есть стики, мы, наверное, об этом не будем говорить, вы сами все это знаете. Новички, если не знаете, то есть твердое мыло в форме стика. Бриться элементарно. Намочили, нанесли на лицо, по мазкам взбили и все, в путь. То есть там сложного ничего нет. Пришейф, автошейф. Пришейф, ребят, без него побреетесь прекрасно, великолепно, чудесно. Вам нужен пришейф, то мыло, которым пользуетесь, налейте водички, колтыхайте, потом нанесите на лицо, разотрите, подержите пару минут, все. Вот вам пришейф. Но есть и другие пришейвы. Много других пришейвов. Мой любимый красный прораса. Я от него просто балдю. Лучше ли с ним бритье или хуже? Я думаю, что лучше. Не факт, что это выражается на физическом уровне. Не факт, что там я более гладкий, или быстрее бреюсь, или менее травматично. То есть тут я не могу сказать. Я могу сказать, что когда я использую пришейф, я больше удовольствия получаю. И вот с этой точки зрения он для меня работает. Будет ли работать для вас, ну тут каждый решит сам. Поэтому тут тоже такое дело, знаете, довольно-таки субъективное. Автошейф. Но автошейф, парни, это... Автошейф это автошейф. То есть тут кто во что гораздо. Или лосьон берете, или придете в ближайший магазин, что-то там себе покупаете. Или заморачиваетесь, как некоторые дураки, и покупаете вот такие здоровые по пол-литра баллоны. То есть тут кто во что гораздо и как хотите. Ну, делайте, конечно, маленькую поправку, что, допустим, они есть спиртовые, есть бесспиртовые, есть молочко, лосьоны, бальзамы, то есть они всякие разные есть. Что вы любите, то и берите. Тут, в принципе-то, сами разберетесь, что сложного ничего нет. Что у нас осталось? Кварцовый камень. Кварцовый камень. Ну, в первую очередь он нужен для того, чтобы... Это очень хороший антисептик. После того, как вы побрились, если вы просто намочите, вы по влажному лицу проведете, вы обеззараживаете и, скажем так, успокаиваете всю кожу. Те окислы, которые вы оставите на коже, если вы, не дай боже, где-то порезались, они ее остановят. Если там у вас, не дай боже, какая-то ранка серьезная, они помогут ей закрыться. Достаточно будет вот так подержать недолго и все. То есть с этой стороны камень, конечно же, работает. Но это не непременное условие. Я давным-давно уже им не пользуюсь, но он у меня есть. И время от времени, да, бывает такое, что он мне нужен. Где его заказать, я тоже оставлю ссылки, и парни могут помочь, там ссылок тоже накидали в последнее время много. Но есть варианты и попроще. Я пошел тот же самый в Литуаль, там, или как вот эти все парфюмерные магазины есть, и взял просто обыкновенный дезодорант. Да, они плавленые, это не цельно резанный, он стоит там 160 или 200 рублей, по-моему. Но он точно так же работает, как камешек с Индии, который я вам только что показывал. Следующее у нас осталось полотенце. Ребят, подойдите к любимой на ушко, нежно прошептите: солнышко, побриться хочу, дай какое-нибудь полотенце. Больше чем уверен, найдет. Это самый простой вариант. Вариант посложнее, заморочиться на эту тему, пойти в магазин и выбрать парочку тех салфеток, которые вам больше всего нравятся. Размер такой, чтобы вы его положили, допустим, в раковину, оно намочилось, нагрелось или наоборот остыло, вы его на лицо приложили и вам было удобно. В «Опасная бритва РФ» есть очень хорошее полотенце от Мюлей, и я его взял просто пополам, зафигачил, отнес в ателье, и сам даже не резал. В ателье отнес, сказал, говорю: девочки, сделайте мне из него 2. И вот у меня это все работает. Так что с полотенцем тут тоже вопрос не очень-то серьезный. Место для хранения. Ну, думайте, подставки, шкафчики, это вам нужно будет как-то, я не знаю, на паритетных началах с любимой разговаривать и отжать у нее кусочек территории от ее флакончиков, но это уже каждый сам, наверное, решит, парни. Что касается, где купить, тут тема интересная. Если вы не хотите заморачиваться и хотите взять что попроще, станок за 150 рублей, пачку лезвий, мыло за 40 рублей и просто лосьон, практически в любом магазине, там, где есть ларьки, знаете, там с химией, с бытовой, там с косметикой, с шампунями, с лосьонами, 100% вы найдете, 100%. Или рапиру за 150 рублей, или вот что-то там такое попроще, или дорка, или еще что-то. Это вполне достаточно для того, чтобы побриться или хотя бы понять, что из себя представляет это бритье. Если вы чуточку больше заморочились и уже серьезно решили заняться влажным бритьем, но все еще не готовы расстаться с серьезной суммой, ребята, у нас в России есть очень один замечательный ресурс.
Я не могу назвать это сайтом. Это, скорее всего, страница в интернете. Ну, вот так вот как-то. Ну, может быть, полусайт, полустраница. Владельца зовут Сергей. Сайт называется Бритва 11. Ребята, ссылочка будет тоже в описании под видео. Ну, скажу для примера. Помазки от 400 рублей, от 300 рублей. Мыло для бритья. Вполне себе ООО, хорошее мыло. То же самое итальянское. 200 рублей за 100 грамм. Ну, скажем так, нормальные деньги. Станки есть китайские, есть индийские. Но станки есть американские, кстати, тоже есть. Станки от 700 рублей и выше. Ну, ребят, ну чё, цены-то вообще. То есть вот это бюджетный сайт. Это сайт, ну, скажем так, для людей с не очень большим достатком. Но выбор, я вам скажу, да. Там есть и дорогие вещи. Там, в принципе, все вещи хорошие. Я там сколько раз вот был, сколько для себя покупал. Ни разу не было такого, чтобы я там взял какое-то такое, знаете, это не, как вам сказать, это недорогой магазин. Вот это я хочу сказать, но с качественным товаром. Вот для начала, это, наверное, пожалуй, первый. Вот меня отмотать сейчас, вот с сегодняшнего, 5 лет назад, я тогда не знал об этом сайте. Вот меня бы отмотать тогда, я бы, наверное, даже в Европу бы не полез и там бы даже не шарился, а я бы вот с этого сайта бы и начал. Сергей адекватный, взрослый, толковый, сообразительный парень с великолепным чувством юмора. Даже если у вас по какому-то вопросу будет заминка, вы всегда можете его спросить, он вам ответит. Станков для новичков там О. Помазков для новичков там О. Мыло О. Автошейвов, да там всего О. Всего навалом. Там вы все сможете найти. Что касается того, что, допустим, вы уже чуточку освоились, и вот такие вот простые вещи вас уже перестали интересовать, и вы хотите взять уже что-то поинтересней, пофирменней, подороже, ну и так поосновательней. Но, ребят, это опасная бритва РФ. Придя туда, вы за 5 минут оттуда не выйдете. Большой выбор станков, большой выбор лезвий. Опаски есть, кассетники есть, лезвия для станков есть, автошейвов О, мыл О, да там всего до хрена, всего навалом. Это при всем при том, что это официальный дистрибьютор всех вот этих большинства компаний у нас здесь в России. То есть, беря там, вы можете быть на 100% уверены, что вы берете тот товар, который поставляет производитель. Это не где-то что-то там как-то перекупил, по серой схеме протянул и тут раз из-под полы там за 3 копейки сбросил. Нет. Там люди торгуют по той цене, которую диктует им производитель. Тут они, конечно же, не вольны. Возможно, тут даже где-то, может быть, есть еще и небольшое неудобство. Но, ребят, то, что там 100% товар от производителя, вы в этом можете даже не сомневаться. Это прямые поставки. Нужно вам что-то серьезное, будь ласка, иди туда. Хочешь мюлю хорошую взять, там ты ее найдешь. Хочешь Меркур Золинген хороший взять, там он тоже есть. Просто приходишь и просто смотришь, выбираешь. Это что касается на территории Российской Федерации. Если, допустим, заморачиваться на другую тему, есть у нас еще AliExpress, есть у нас еще eBay. Это такие достаточно интересные ресурсы, но AliExpress у нас будет больше ориентирован на китайского и индийского производителя. Да, там есть станки. Да, и китайцы появились в последнее время неплохие. Нужно смотреть. Каждый раз, когда заходите на эти ресурсы, первое, на что вы должны обратить, это на репу продавца. И если она меньше, чем 97-98%, ребята, валите оттуда. Там нечего делать. Значит, где-то он что-то как-то нагрешил, где-то он свою ауру-то подпортил. Нахрена вам это надо на себе проверять? Уходите махом. Допустим, с аурой у него все в порядке. 98 репа там и выше, все хорошо. Но тем не менее, вы хотите посмотреть, а что там за товар? Вы этот товар нашли, почитайте отзывы по нему. Если даже там немного отзывов, зайдите на страницу продавца и посмотрите, за что ему впендюрили те минуса, которые у него есть. Если у него там 2-3 минуса за последние 2 года, да это ни о чем. Если у него 10 минусов за последний месяц, это повод посмотреть, а за что?
Может быть, это доставка, может быть, это несоответствие картинки и товара, может быть, это нежелание общаться, может быть, это нежелание возвращать деньги за некачественный товар. То есть на этом вам все нужно будет обратить внимание, беря на AliExpress и на eBay. К сожалению, это непреложное условие, без этого никак. Не будете глядеть на это, велика вероятность, что напоритесь и потеряете не свои кровные, так время потеряете, что тоже жалко. Что касается Европы, что касается Англии, что касается Америки, Канады, прочего. Самое печальное во всем этом – это у нас Америка. Потому что по дороге посылки часто теряются, и с Европы то же самое. Поэтому многие магазины ценник-то свой поднимают. И за одну доставку там по 15, 20, 25, иногда 30 евро платить, сами знаете, не улыбается. На этом фоне есть пара-тройка интересных магазинов, которые так сильно-то не борзеют. Но дело тут даже не в борзоте. Они рискуют. Отправляя дешевыми вариантами, они определенный риск создают обоюдный и для них, и для вас. Чем дешевле посылка, тем вероятность того, что она до Москвы дойдет. А вот дальше это вопрос. Может пройти, а может и не пройти. Так вот, те, кто отправляет дорого, они берут страховку, что она пройдет дальше Москвы, и вы все-таки это получаете. А вот недорогие отправления, тут как повезет. Поэтому смотрите сами, тут единого мнения какого-то нет. Очень много хороших магазинов в Европе, очень много хороших магазинов в Англии. У них есть один общий большой недостаток. Очень часто они не отправляют нам автошейвы, алкоголесодержащие. Время от времени можно договориться с владельцами магазинов, чтобы они отправили, но тут как-то плавающе. То не отправляют, то не отправляют, поэтому тут как-то трудно. Но с другой стороны, если вы, допустим, решили тариться на приличную сумму, от 100 евро и выше, у вас, во-первых, щадящая доставка получается, на некоторых ресурсах уже от 50 евро бесплатная доставка, плюс, вы на такую сумму и товар-то хороший берете, поэтому тут тоже нужно думать, тоже нужно смотреть. И что у нас еще? Давайте, наверное, итог подведем. Какой брать станок? Любой. Какой взять лезвие? Чем больше, тем лучше. Какой взять помазок? Какой вы хотите? Какое взять мыло? Да какой вам нравится? И какой взять автошейв? Да какой вы любите? Парни, дорогу осилит идущий. Важно сделать первый шаг. Я сам бегал, собирал информацию, сам разрывался на части, и самому было тяжело. Я не знал, что взять. Merkur Progress Long, R89, Slant 37, 34 HD, Вейши, бабочку какую-то попроще. Я между всем этим разрывался. Все-таки взял R89, потом 34, потом Progress Long, а потом понеслась душа в рай. Так что, ребята, точно могу сказать, не важно, что вы возьмете. Главное, что вы возьмете, и вы пойдете дальше. Вот, пожалуй, все, что хотел сказать. Добра вам, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. И до новых встреч на канале. С вами был я, Вадим.